ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Дорогие мои, у нас сегодня знаменательное событие. Мы сегодня познакомимся с новым именем Аллаха. И это имя Аль-Азиз, Великий. Всевышний Аллах сказал в Коране: «Инна рамбака лаху аль-азизур рахим». Воистину твой Господь, только Он великий и милостивый. В другом месте Всевышний Аллах сказал: «Валлаху азизун зунтикам». Аллах, и только Аллах великий и обладатель мести. Мести тем, которые враждуют с Аллахом и Его посланником. Ибн Кафир, рахмахуллаху та'аля, сказал: «Аль-Азиз» — это означает тот, который овладел всякой вещью, одолел всякую вещь. Имам Аль-Куртуби, рахмахуллаху та'аля, сказал, что смысл имени Аль-Азиз означает Аль-Мания, неприступный для своих врагов, неприступный и неодолимый, сильнейший, которого невозможно победить. Шейх Саади, рахмахуллаху та'аля, сказал: Аль-Азиз означает тот, которому принадлежит все величие, предел мощи, вечная победа над своими врагами, вечная неприступность для своих врагов. Он не оставил никаких шансов своим врагам достать его, не говоря уже о том, чтобы победить его. Никто не может причинить Аллаху субхану ва та'аля Аль-Азизу какую-либо неприятность. Он тот, который покорил все существующее, и все склонилось под давлением Его величия в покорности Ему. Всевышний Аллах сказал: «Валлаху галибун аля амри, валякинна аксаран наси ля я'ламун». Аллах, Его приказы всегда исполняются беспрекословно. Однако большинство людей не ведают этого. Также в другом месте Всевышний Аллах сказал: «Катабаллаху ла аглибанна ана ва расули, инна Аллаха кавийюн азиз». Аллах субхану ва та'аля Аль-Азиз предписал изначально, что непременно победа будет принадлежать только Ему и Его посланникам. И воистину Аллах сильнейший и великий. Аллах субхану ва та'аля Аль-Азиз, и Ему принадлежит величие во всех делах. Он высочайший, находящийся над своими творениями. Всевышний Аллах субхану ва та'аля сказал: «Раббу самавати валь арды ва ма байнахума». Господь небес и земли и всего, что между ними. То есть Аллах говорит, что Он Господь. Что это означает? Это означает, что Он также Аль-Халик, Творец, Ар-Разик, дающий пропитание, Аль-Мудаббир, распоряжающийся всеми своими творениями, Аль-Малик, Владыка. И послушайте, что после этого аята в дальнейшем говорит Аллах субхану ва та'аля: «Фа'абудху вастабир ли ибадати», говорит Аллах. То есть, раз уж ты узнал, что только Аллах субхану ва та'аля, Господь небес и земли, Творец, Создатель, дающий пропитание, так поклоняйся же только Ему. Потому что только тот, кто творит, заслуживает поклонения. Только Он. Только тот, кто дает рызк, только тот, кто управляет всем сущим, только Он заслуживает поклонения. И поэтому после этого Аллах сказал: «Фа'абудху», так поклоняйся же только Ему. И проявляй терпение в поклонении Аллаху субхану ва та'аля. «Халь та'ламу лаху самия», говорит после этого Аллах. Знаешь ли ты равных Ему? Нет же равных Аллаху субхану ва та'аля. Ведь мы же каждый день в своих намазах читаем: «Куль хуа Аллаху ахад». Скажи: Аллах, Он один такой. Аллаху самад, Он один.
самодостаточный, не нуждающийся ни в ком из своих творений, в то время, когда я, ты, все мы, все творения нуждаемся в нем. Лям ялид ва лям юляд. Мы с вами родились, и у нас есть конец. А Аллах не родился и не родил никого. Ва лям якуль лаху куфуан ахад. И нет равных ему. Никто не равен Аллаху субхану тааля. Он, Аллах субхану тааля, аль-Азиз, единственный, с такими совершенными качествами, в которых нет подобного ему, по которому мы могли бы судить об образе его сифатов. Нет. Нет подобных Аллаху субхану тааля. Нет такого, по которому мы могли судить, что Аллах субхану тааля возносится подобным образом. Или же Аллах субхану тааля опускается на ближайшее небо подобным образом. Нет такого. Поэтому надо оставить всякие попытки узнать, каким образом Аллах субхану тааля опускается или же возносится над своим троном. Смысл понятен. Аллах хотел донести до нас, что у него есть такие прекрасные качества. Однако оставь всякую попытку представить, каким образом он возносится. Альхамдулилля, Аллах возносится таким образом, который подобает только ему. Только ему, субхану тааля. Аллах, субхану тааля, аль-Азиз. И это величие Аллаха, субхану тааля, принадлежало всегда. Оно было у него, есть и будет. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Аль-Иззу изаруху, валь-кибрияу ридауху, фаман юназиуни азабтуху». Величие является нижней одеждой Аллаха, субхану тааля. А гордость – это верхняя одежда Аллаха, субхану тааля. И кто же будет оспаривать Аллаха, субхану тааля, в этих двух качествах, то Аллах его будет наказывать. В сборнике хадисов Аль-Бухари приводится хадис от Анас ибн Малик, ради Аллаху анху, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ла тазалу джаханнам такуль халь мин мазид, халь мин мазид, хатта яда'a раббуль иззати фиха кадама». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, рассказывает про судный день. Ад, джаханнам, будет говорить: тот джаханнам, в который бросят всех кафиров, всех многобожников, всех неверных, всех лицемеров, он будет требовать еще и еще добавки. Халь мин мазид, есть ли еще добавка? И он так будет требовать до тех пор, пока Аллах, субхану тааля, Господь величия, не наступит на него своей стопой. И тогда этот джаханнам скажет: «Кат, кат, хватает, хватает, ва иззатик, клянусь твоим величием». Джаханнам, субхану тааля, признает величие Аллаха, субхану тааля. Этот джаханнам, этот ад боится Аллаха, субхану тааля, а сегодняшние неверные и всегда не боялись Аллаха, субхану тааля, не зная его величия, не воздавая должного его величию, величию его книги, величию его посланника, саллаллаху алейхи вассалям. Аллах, субхану тааля, аль-Азиз, великий, и дарует это качество, дарует это величие тому из своих рабов, кому пожелает. Всевышний Аллах, субхану тааля, сказал: «Куль илляхумма маликаль мульки ту'тиль мулька ман таша». Скажи: «О Аллах, ты обладатель власти, и даешь эту власть кому пожелаешь». Аллах, субхану тааля, дает эту власть кому пожелает. «Ва танзи'уль мулька мимман таша». И забирает эту власть у кого пожелает. «Ва ту'иззу ман таша». О Аллах, ты даруешь величие кому пожелаешь. «Ва тузиллю ман таша». И унижаешь кого пожелаешь. «Биядикаль хайр». Я Аллах, в твоих руках, я Аллах, все величие. «Иннака аля кулли шайин кадир». Воистину ты, о Аллах, всемогущий. Субханаллах. Дорогой брат мой, сестра, теперь, когда ты узнал, что твой хозяин Аль-Азиз, великий, что у него есть еще такое качество, как величие, дарует величие кому пожелает, тебе, наверное, уже не терпится воззвать к Аллаху субхану тааля с этим именем. Пророк Ибрахим, алейхиссалям, сказал, и Аллах приводит нам его слова в Коране. Он воззвал к своему Господу следующими словами: «Раббана ля тадж'альна фитнатан лиллазина кафару». О наш Господь, не сделай нас фитной, не сделай нас соблазном для неверных, чтобы они властвовали над нами, чтобы они мучили нас, чтобы они отвернули нас от Твоей религии. Не сделай нас такой фитной для них. Я Аллах. «Вагфир ляна». О Аллах, прости нас. «Раббана иннака анталь азизуль хаким».
О наш Господь, воистину только Ты, Аль-Азиз, великий, только Ты, Аль-Хаким, мудрый. Какие прекрасные слова! Какое величие в этих словах! Субханаллах! Также приводится дуа. Аллах нам приводит дуа ангелов, которым они взывают му'минам, верующим. Нам с тобой, тебе также. Эти ангелы, носители трона Аллаха Субхану Тааля, великие ангелы, которые носят трон, арш Аллаха Субхану Тааля, они делают дуа за тебя. Какой дуа они делают? Они взывают к Аллаху Субхану Тааля. Раббана ва адхильхум джаннатин аднин лати ва аттахум. О наш Господь! Они признают господство Аллаха также. О наш Господь! Заведи их! Кого? Нас с вами! Нас, му'минов, верующих, всех нас! За нас они дуа делают! Заведи их в вечные сады, которые Ты обещал им. وَمَنْ صَلُحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ. И также заведи в этот рай тех праведников, которые были из числа их предков, из числа их супругов, из их детей. «Иннака анта аль-азиз аль-хаким». Воистину, о Аллах, Ты аль-азиз, Ты великий, Ты аль-хаким, мудрый. И теперь, когда ты узнал, что твой хозяин аль-азиз, понял это, признал это и покорился ему, Аллах дарует твоему сердцу величие. То величие, которое ты чувствуешь в поклонении одному Аллаху Субхану Тааля, в единобожии. Одному Аллаху Субхану Тааля взываешь, одного Аллаха Субхану Тааля любишь, ищешь только Его довольство. И ты стараешься совершать еще больше хороших дел, чтобы стать ближе к Аллаху Субхану Тааля. И твое ясное убеждение шепчет тебе, что не будет никакого величия, кроме как у Аллаха Субхану Тааля. И что Аллах Субхану Тааля никогда тебе не заменит то величие, которое дарует величие ислама. В сборнике Аль-Бухари приводится хадис Аз-Зейд ибн Аркам, ради Аллаху анху. Он рассказывает: однажды я был с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, на джихаде, на военном походе. И я услышал, как Абдуллах ибн Убай сказал. А кто такой Абдуллах ибн Убай? Это главарь лицемеров, главарь мунафиков, лицемеров, которые не любили ислам, которые хоть внешне говорили, что они мусульмане, делали намазы, постились и даже делали джихад, однако в душе они работали против ислама. В душе они всегда были врагами ислама, врагами Аллаха Субхану Тааля. Они не любили ислам, они были кафирами в душе. И этот Абдуллах ибн Убай, главарь этих лицемеров, сказал: «Ля тунфику аля ман инда расулиллях». Он сказал в окружении своих друзей: не тратьте деньги, не тратьте средства на тех, кто находится вокруг посланника Аллаха, на его приближенных сахаба. Не тратьте на них деньги. Хатта янфаду мин хаули. Чтобы они отошли от посланника Аллаха, чтобы они оставили посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, одного. Чтобы не было победы исламу, чтобы не было величия исламу. И дальше он сказал: «Валяу раджа'на мин инди, ла юхриджанна аль-аазу минха аль-азаль». Дальше он сказал: когда мы вернемся в Медину, то непременно наши величественные, почетные господа выгонят из этой Медины униженных. Кого имеет в виду? Сахаба, сподвижников посланника Аллаха. Их имеет в виду. Мухаджиров, которые оставили свои дома, свои семьи, все оставили ради религии Аллаха Субхану Тааля и переселились в Медину. И он говорит: мы непременно, а он был из Медины, и он говорит: мы непременно выгоним этих униженных. И Зейд ибн Аркам, ради Аллаху анху, услышал эти слова. И он рассказывает: я рассказал это дяде. И дядя рассказал посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, позвал меня. И я рассказал ему все. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправил людей за Абдуллах ибн Убаем и его друзьями. Потом они пришли и поклялись перед посланником Аллаха, поклялись, что не говорили этого. Представьте ситуацию. Эти взрослые люди, уже в годах, у которых дети уже взрослые, со своим окружением приходят и клянутся перед посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, что не говорили этого. А Зейд ибн Аркам, ради Аллаху анху, в это время юноша. Они обманули посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Что оставалось делать посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям? И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, посчитал слова Зейда ложью
и поверил словам этих мунафиков. И Зейд ибн Аркам, ради Аллаху анху, рассказывает: и меня постигла такая боль, меня постигло такое горе, такое огорчение, которое не постигало прежде никогда. Представьте, они так любят посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. И каково тебе, когда в тебя не верит, в твои слова не верит тот, кого ты больше всего любишь. Сложилась такая ситуация. И он рассказывает: и я сел у себя дома, в глубокой печали. И мой дядя сказал мне: «Ма аратта иля анказзабака Расулуллах, саллаллаху алейхи ва саллям, ва мақатак». Ты, наверное, не хотел, чтобы посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, посчитал твои слова ложью и поругал тебя. И внезапно Аллах Аль-Азиз, дарующий величие, не спосылает откровение посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, отправляет гонца к Зейду ибн Аркам, чтобы он прочитал эти свежие аяты, которые Аллах субхану ва тааля ему не спаслал. И в этих аятах я приведу только нужное место, потому что время ограничено. Аллах говорит: «Валлаху яшхаду инналь мунафикина лаказибун». Аллах свидетельствует, что эти мунафики, что эти лицемеры, лжецы, иттахазу айманахум джунна. Они сделали свои клятвы защитой для себя, защитой от наказания Аллаха субхану ва тааля, защитой от наказания посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Фасадду ан сабилиллях. И своими словами не тратят на пути Аллаха субхану ва тааля. Они отвернули, пытаются отвернуть людей от пути Аллаха субхану ва тааля. Иннахум саа ма кану я'малун. Насколько скверно это, Аллах говорит, насколько это скверно то, что они делают. И в конце этих аятов Аллах субхану ва тааля говорит: «Хумуль лазина якулюна ля тунфику аля ман инда расулилля». Именно они, эти мунафики, сказали, на самом деле они и сказали: не тратьте средства, не тратьте деньги на тех, кто собрался возле посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, хатта янфадду, чтобы они разошлись, оставили посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, одного. И дальше Аллах субхану ва тааля говорит: «Валилляхи хазаину самавати валь ард». И Аллаху принадлежат все сокровища небес и земли. «Валякинналь мунафикина ля яфкахун». Однако эти мунафики, эти лицемеры не понимают ничего. «Якулюна ля ирраджана иля аль-мадина ля юхриджанна аль-аазу минха аль-азаль». Они говорят, Аллах приводит, цитирует их слова. Откровение в Коране это будет читаться до судного дня. Насколько Аллах унижает этих лицемеров. Они говорят: когда мы вернемся в Медину, непременно величественные господа из нас выгонят униженных. «Валилляхи аль-иззату вали расулихи вали муминин». И дальше Аллах делает им опровержение, показывая, кому принадлежит величие. И Аллаху, только Аллаху принадлежит величие. Все величие принадлежит Аллаху, Его посланнику и му'минам, верующим, искренним с Аллахом субхану ва тааля. «Валякинналь мунафикина ля я'ламун». Однако эти мунафики, эти лицемеры не знают. Вот так Аллах субхану ва тааля вернул все на свои места. Даровал величие тому, кому принадлежит это величие. Даровал ему величие. И унизил тех, кто заслуживает это унижение. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал Зейд ибн Аркам: «Инна Аллаха ад саддакака, я Зейд». Аллах субхану ва тааля воистину подтвердил правоту твоих слов, подтвердил твою правдивость. Аллаху Акбар. Твой хозяин Аль-Азиз. И ты должен в душе понимать, что его приказы будут выполняться, исполняться по-любому. Его приказы выполняются, претворяются в жизнь по-любому, во всех его творениях. И Аллах субхану ва тааля поворачивает твое сердце, как пожелает. И никто, кроме Аллаха субхану ва тааля, не в силах сделать это. И это понимание должно делать тебя боящимся Аллаха субхану ва тааля. Ты боишься Аллаха субхану ва тааля, боишься своего Господа, ищешь защиты только у Него, заискиваешь перед Ним, хочешь Его довольства, ищешь защиты только у Него и отрекаешься от чьей-либо силы и мощи, кроме как силы и мощи Аллаха субхану ва тааля. Никто не может изменить состояние своих творений, состояние творений Аллаха субхану ва тааля, кроме Аллаха субхану ва тааля. И это делает тебя униженным перед твоим Господом. Ты чувствуешь, насколько ты слабый, насколько ты ничтожный раб
перед Аль-Азизом. Насколько ты зависишь от Него. И просишь Аллаха Субхану Тааля сохранить твое сердце на этой религии и сохранить твою жизнь в поклонении Аллаху Субхану Тааля. Ибн Аль-Кайим, рахима Аллаху Тааля, сказал: когда ты узнал, что Аллах Аль-Азиз, ты понимаешь, что признаком совершенства Его величия является то, что Он полностью владеет своими рабами. И что Он поворачивает твое сердце согласно своему желанию. Помни, что между тобой и твоим сердцем стоит Аллах Субхану Тааля. Помни, что сердце — это территория Аллаха Субхану Тааля. И мы в ответе за все свои деяния. Мы в ответе за все, что совершаем на этом свете. Поэтому делай дуа, как делал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям: Аллахумма саббит кальби аля туатик. Я Аллах, укрепи мое сердце. Укрепи мое сердце на подчинении Тебе. Ты волен выбирать, но знай, то, что ты выбрал только потому, что Он так захотел. И это делает тебя стремящимся искать довольство Аллаха Субхану Тааля и хотеть то, что хочет Аллах Субхану Тааля. А как мы узнаем, что хочет Аллах Субхану Тааля? Мы смотрим на Его шариат, мы смотрим на Его книгу. И тем самым мы можем получить довольство Аллаха Субхану Тааля. И вот теперь, когда ты узнал, что твой хозяин Аль-Азиз, ты понимаешь, что Он тебя видит, слышит тебя. Вот сейчас знает о тебе все. И ты должен признать, что лучше занять свое сердце мыслями об Аллахе Субхану Тааля, зикром Аллаха Субхану Тааля, чем ослушанием. Потому что когда ты вспоминаешь Аллаха Субхану Тааля, ты с Ним. А когда ты забываешь Аллаха Субхану Тааля, ты остаешься самим собой. И еще когда ты узнал, что Аллах Субхану Тааля Аль-Азиз, в твоем сердце появляется чувство, понимание того, что не будет величия в ином, кроме как в Аллахе Субхану Тааля. И кто бы ни искал величия в чем-то, кроме Аллаха Субхану Тааля, кроме религии Аллаха Субхану Тааля, не будет этого величия. В таком случае Аллах ему дарует унижение, слабость и презрение. Всевышний Аллах Субхану Тааля сказал в Коране: «Ман кана юриду аль-изза, фалиллахи аль-иззату джамиа». Кто ищет, кто хочет, кто стремится к величию, то у Аллаха Субхану Тааля все величие. Аллаху Акбар. Также, когда ты узнаешь, что твой хозяин Аль-Азиз, в твоем сердце появляется желание вознестись над теми, которые противоречат религии Аллаха Субхану Тааля. Вознестись над теми, почувствовать свое возвышение над ними, над неверными, над всеми, кто противоречит религии Аллаха Субхану Тааля. Ты не должен поддаваться им. И сколько бы они ни властвовали над тобой, ты должен понимать, что максимум, что они могут сделать, это причинить боль только твоему телу. А что же касается сердца, которое заполнено, переполнено иманом веры в Аллаха Субхану Тааля, то здесь они бессильны. Когда в твоем сердце живет Аллах, Ар-Рахман, Ар-Рахим, эти знания этих имен: Аль-Малик, Аль-Куддус, Ас-Салям, Аль-Му'мин, Аль-Мухаймин, Аль-Азиз, Аль-Джаббар. Твое понимание этих качеств Аллаха Субхану Тааля делает тебя сильным, сильнее перед ними. И Аллах Субхану Тааля не дает им власти, не дает им даже подступиться к твоему сердцу. Да, они могут заставить тебя стоять, сидеть или что-то еще, причинить тебе боль, но они никогда не встанут между тобой и твоим сердцем. Это территория Аллаха, там уже власть Аллаха Субхану Тааля, и Он эту власть никому не отдает. Альхамдулиллах, когда ты узнал, что твой хозяин Аль-Азиз, ты начинаешь понимать, что нет никакого величия во всем мирском. Ты оставляешь это все мирское. Оно не заходит в твое сердце. В твоем сердце место только для зикра Аллаха Субхану Тааля. Потому что ты понимаешь, что это мирское, богатство, власть, дети и так далее не дарует тебе то величие, которое тебе дарует Аллах Субхану Тааля. И мы сами являемся свидетелем и видим, сколько люди обольщаются этим богатством, обольщаются своим авторитетом, детьми, своей властью, родословной и так далее. Однако в итоге это все становится причиной их унижения и их несчастья. И как передается от Умар ибн Хаттаб, ради Аллаху анху, в котором он сказал: «Нахну каумун,
азана Аллаху бил ислам. Фамахма бтагайна аль-иззата фи гайрихи азалана Аллах. Мы народ. Какой народ? Русские? Дагестанцы? Нет, мы народ мусульмане. Единый народ мусульман. Неважно в какой стране. Мусульмане – единый народ. Которых Аллах Субхану ва Тааля возвеличил, воздал им, даровал им величие только с исламом. Неважно, какое у тебя гражданство. Если ты мусульманин, твое величие всегда будет с исламом. И дальше он сказал, и сколько бы мы не искали величия в чем-то ином, кроме ислама, Аллах Субхану ва Тааля будет нас только унижать. Поэтому мы часто замечаем, сами тоже в жизни замечаем, что некоторые так называемые мусульмане ищут величие в каких-то других цивилизациях, других народах, ищут величие, однако Аллах их еще больше унижает. Всевышний Аллах Субхану ва Тааля сказал: «Вабашириль мунафикина би анна лахум азабан алима». Сообщи же благую весть мунафикам, лицемерам, врагам Аллаха. Лицемерам сообщаешь благую весть. Какую? Что им будет мучительное наказание. За что? «Аллазина яттахизуна аль-кафирина аулия мин дунил му'минин». За то, что они, вместо того, чтобы брать себе друзьями му'минов верующих, вместо того, чтобы брать себе любимцами и покровителями верующих, любимцев Аллаха, они берут себе друзьями кого? Кафиров. Неверных врагов Аллаха, Субхану ва Тааля, враждующих с Аллахом и его посланником. Аллах дальше говорит: «Аябтагуна индахум аль-изза». Они что? Ищут у них величие? У этой скверной, про которую Аллах сказал, что они наджис? Что они скверно? Они что, ищут у них величие? И дальше Аллах Субхану ва Тааля сказал: «Фаинна аль-иззата лилляхи джамиа». Воистину, все величие принадлежит Аллаху Субхану ва Тааля. Все величие у Аллаха Субхану ва Тааля. Какое величие может быть у цивилизации, у которой переполнены детдома брошенными детьми? Переполнены дома престарелых. Какое величие может быть у тех, кто пропагандирует внебрачные связи и наркотики, спиртное и разврат? Какое величие может быть у тех, кто бросает своих родителей в старости, в то время, когда они ослабели, нуждаются в заботе? Какое у них может быть величие, если они предпочитают заводить собак и ухаживать за собаками, нежели за своими старыми родителями? Какое величие может быть у тех, элиты которого считаются нечестивцы и лгуны, невежды и развратники, убийцы и воры, наркоманы и алкоголики, певцы? Растет количество самоубийств, беспризорных детей. Нам не нужно такое величие. Оставьте ее себе. Оставьте себе свою демократию. А нам же нужен шариат Аллаха Субхану ва Тааля. Нам достаточно величия в шариате Аллаха Субхану ва Тааля. Нам достаточно величия в поклонении Аллаху Субхану ва Тааля, в заботе о сиротах, вдовах, стариках и детях. Нам достаточно величия в хиджабе и бороде, намазе и посте, гостеприимстве и добрососедстве. Нам достаточно величия того величия, которое нам Аллах Субхану ва Тааля дал. И в этом наши сердца находят упоение. Альхамдулиллах. Мы такими созданы, Аллах нас такими создал, чтобы наше счастье было только в подчинении Аллаха Субхану ва Тааля. Аллах Субхану ва Тааля аль-Азиз. И тебе Аллах Субхану ва Тааля дарует такое величие, если ты будешь проявлять скромность перед другими му'минами. Любить их ради Аллаха и прощать их ради Аллаха. Ведь Аллах Субхану ва Тааля описал тот народ, который Он любит. «Азиллятин аляль му'минина, аизатин аляль кафирин». Они склоняют крыло милосердия перед му'минами. Они мягкие с му'минами, любят их, любезные с ними, доброжелательные, скромные перед ними, азилля. И в то же время они величественные над неверными. Это качество му'мина. Они не заискивают, не любят неверных. Нельзя нам любить их. Врагов Аллаха Субхану ва Тааля. Мы должны любить только му'минов, любимцев Аллаха Субхану ва Тааля. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ма накаса садакатун мин маль». Имущество, богатство не уменьшится по причине пожертвования. Не уменьшится оно. «Ва ма зада Аллаху абдан би афвин илля иззан». И Аллах Субхану ва Тааля своему рабу, который будет прощать других, ради Аллаха будет прощать их, имея возможность наказать. Аллах ему дарует только величие. «Ва ма тавада ахадун лилляхи илля рафа'аху». И сколько бы раб Аллаха Субхану ва Тааля перед му'минами не проявлял скромность, Аллах будет возвышать. Возвышать его, даровать ему большую награду в судный день. Твой хозяин, которому ты каждый день, 5 раз в день поклоняешься, Аль-Азиз. И он назвал свою книгу Азизом, великим. Всевышний Аллах Субхану ва Тааля сказал в Коране: «Ва иннаху
ля китабун азиз. Воистину, это великая книга. Ля ятихиль баталю мин байни ядайхи валя мин хальфи. И ложь не подступает к этой книге ни спереди, ни сзади. Аллах охраняет эту книгу. До судного дня Аллах будет охранять эту книгу. И никто не сможет изменить эту книгу. И дальше Аллах субхану ва тааля говорит: «Танзилю мин хакимин хамид». Это откровение, ниспосылание от мудрого и хвалимого. Катада, рахимахуллаху тааля, сказал: Аллах даровал величие этой книги, потому что это его речь. И одним из признаков величия этой книги является то, что Аллах дарует величие каждому, кто живет по ней и призывает к ней. Также Аллах субхану ва тааля дарует величие и победу каждому, кто спорит, руководствуясь этой книгой. Аллах всегда ему дарует победу и величие. Дорогой брат мой, сестра, поздравляю тебя с узнаванием этого замечательного имени Аллаха, Аль-Азиз. Я надеюсь, твое сердце стало еще богаче. Богаче еще на одно имя Аллаха субхану ва тааля. И оно оживилось и воздало должное своим поклонением и покорностью. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.